Трасса пошла. Ага. Убегает шпал там подальше. Так бы сразу сделал, дебил. Санька все время вот так ебанет нахуй, все посыпало. Блядь, нельзя, мужики хотели вот камни, блядь, гвозди под колеса заебать. Надо сегодня так сделать. А что у тебя на квадратке делить? Ну, это такая функция, сетки. Не надо такую функцию сделать, как сетки, блядь. Горизонт. На зоне, нахуй. Горизонт. Ты меня снимаешь? Кадр в лес. Блядь, там на нахуй.